Путь к себе домой, к самопознанию, гораздо дальше и сложнее, чем может показаться на первый взгляд. Как и в любом деле, главное сделать первый шаг. Правильно начать это удивительное путешествие будет с прощения, прощения самого себя. Простить кого-то гораздо проще, себя простить очень легко. Непрощенный самим собой человек всегда будет боязливым и обречен носить маску. Дела и слова не смогут иметь силы. Будет топтаться на месте, импровизируя счастье. Сегодня я прощаю себя. Я смотрю на мир через призму себя. Здесь не было и нет никого, кроме меня. Нет ни хороших, ни плохих, нет виноватых. Я и есть причина всего того, что происходило со мной. Всегда был и есть только я. И только я заинтересован в движении своей энергии, души. Я начинаю прощение себя, без каких-либо посторонних. В этом процессе участвую только я. Никто не подсматривает, не видит. Никто меня не осудит и не посмеется, да и вообще никому до меня дела нет. Я прошу прощения у своего внутреннего голоса за то, что не доверял тебе, настойчиво не слышал, перебивал и не давал сказать. Я благодарю тебя, мой внутренний голос, за то, что не оставил меня. Я прошу прощения у своих ног, которые шли, и я не дал вам дойти, потому как не верил в вас, испугался препятствий, что вы не справитесь. Я благодарен вам за то, что носите меня. Я прошу прощения у своего живота, моего храма, за то, что не прислушивался к тебе, обманывал, рисковал тобой. Я благодарю тебя, мой храм, за то, что ты есть. Я прошу прощения у своего сердца, что не слышал, не почувствовал, многократно не почувствовал предупредительные удары. Сеял обиду, познакомил с гневом. Я благодарю тебя, сердце, за верную службу. Я прошу прощения у своих рук за то, что прикасался вами к миру неаккуратно и небрежно. Я благодарю вас, руки, за вашу защиту и возможность творить. Я прошу прощения у своего языка, который невольно подчинялся моим капризам, ругал и осквернял. Я благодарю тебя, мой язык, за то, что беспрекословно творил мой мир. Я прошу прощения у своих ушей и глаз за то, что настраивал и пропускал через вас то, что опустошало и разрушало меня. Я благодарен вам за возможность осязать все, что я сотворил. Я прошу прощения у своей головы за то, что посеял в тебе мысли, далекие от любви. Я люблю тебя, моя голова, за то, что не покинула меня и послушно создала все то, что я имею. Я прошу прощения у своего времени за то, что обесценивал тебя, распоряжался тобою, как собой, повышал голос, торопил, ты просто тратил тебя. Я благодарю тебя, время, за твое величие, за возможность идти. Мой единственный и верный друг от начала и до конца. Я прощаю себя за то, что заблудился в этом темном лесу, который сам и высадил. Я люблю и благодарю себя за то, что я есть. Аминь.